Перед началом работы праймериза в мы попросили руководителя Координационного совета Общенародного фронта прокомментировать результаты голосования на площадках города. Довольно активно жители города Брянска участвовали в праймериз. И вопреки как бы не только тому количеству депутатов, которые были выборщиками официально, но пришло в два-три раза людей на Бежецкую площадку больше, на Володарскую, на Советскую и на Фокинскую. И это говорит о том, что интерес проводимому праймерису огромен. Огромен. Если говорить об официальных результатах, они известны. Несомненным лидером является Николай Васильевич Денин, наш губернатор. Он набрал больше всех голосов. На втором месте секретарь регионального политического совета Бочаров Андрей Иванович. На третьем месте руководитель нашего проекта «Качество детские садики детям» Иванов Андрей Робертович. Теперь, вслед за Брянском, в общенародное голосование вступили районные центры. Дядькова стал первой площадкой для выступления кандидатов. Традиционно каждому желающему потенциальному депутату предоставили время для выступления перед аудиторией. После уникальная возможность для жителей района напрямую обратиться со своими вопросами к руководству региона. Помимо просьб, звучали и благодарности. Жители Дядькова вручили губернатору символический подарок благодарность за профессиональную работу. Кроме того, значимым событием праймериза стало выступление. Сергея Шахрая, одного из видных политиков страны. Вот мое впечатление, несмотря на такую контрольную функцию, в двух словах можно сказать так, что в Москве так не умеют или еще не умеют собраться, выслушать, задать вопросы и подойти, хотя и организованно но неформально к такому важному мероприятию. И вот мои мысли ну, практически личные. Что такое предварительное голосование или как модно говорить по телевизору? Правильно, как Дерчука, пробил красивые, но непонятные слова. Смысл ведь не в том, чтобы предрешить результаты голосования 4 декабря. Смысл в том, чтобы дать возможность партии Единая Россия отчитаться перед вами. Голосование на четырех площадках Брянска определило трех лидеров общенародного голосования. Это Николай Денин, Андрей Бочаров и Андрей Иванов. Такая же тенденция прослеживается и в области, что и показали результаты праймеризов Дядькова. Тем более кандидаты не понаслышке знакомы с проблемами районов. Не было вопросов сложных. Да? то, что спрашивали, мы этим занимаемся каждый день. Мы действительно, здесь были и не раз. Мы знаем, что здесь очередность Дядьково Дядьковский район 740 э, детишек. Мы знаем, что нужно делать э, в детском саду «Солнышко» котельник. Да, и мы совместно с главой администрации э, занимаемся проектом и пытаемся его оптимизировать, потому что последняя сметная стоимость была больше трех миллионов. Вопросы, которые касаются от дорог, Личных проблем, которые сегодня я со стороны губернатора, я считаю, правильное выступление. Я об этом сказала. Надо все время помнить, что власть все-таки для народа, а не народ для власти, который ходит и перед ним закрывает двери. Следом за Дядьково, общенародное голосование продолжится в других районных центрах, жители которых смогут сделать свой выбор, а также пообщаться с представителями власти. Игорь Мерчук, Аристарх Никитин. События Дядькова.